Вірус грипу дуже легко передається повітряно-крапельним шляхом, коли інфікований кашляє чхає чи просто розмовляє. Захворюваність на грип та гострі респіраторні захворювання в Слов'янську в грудні зросла. Про це повідомив заступник головного лікаря з медичного обслуговування населення Ігор Винниченко. По клінічній картині були случаї у нас в городі схожі на грип. Заболіваємось в порівнянні з ноябрем виросла і з 1 декабря на сегодняшний день у нас зарегистрировано 1512 случаев заболевания ОРЗ и гриппа. Ну, это, в общем-то, разделить достаточно сложно клинически. Вот. Скажем, в сравнении с прошлой неделей уже идет ну, снижение заболеваемости. Сказать, что у нас там эпидемия гриппа, не скажешь. По отдельным территориям, по отдельным учреждениям, ну, прежде всего там школа, там детские садики, там да, там высокое заболевание, заболеваемость и в принципе, сейчас в основном все-таки болеют дети. В Украине очікуються три штамма гриппа. На счастье, в Словянске их нет. Прогнозируются у нас три вируса. Там, Гонконг, Калифорния и Брисбен. Два это вирус А, и Брисбен это вирус Б. Таких больных еще у нас в городе не было, для которых бы подлежало, ну, допустим, типирование. Тем более типирование это занимает где-то около месяца. Если мы, допустим, вот неделю назад человек заболел и мы у него взяли материал, то только через месяц мы сможем узнать именно какой вид Гриппа. Вчера забол... было зарегистрировано 102... 109 случаев ОРЗ, то на прошлой неделе в четверг было 125. По количеству вызовов тоже самая картина. Если вчера у нас было 226 вызовов, то на прошлой неделе было 336. Количество детей заболевших тоже. Но ну, вот если брать вчера, то у нас из 226 вызовов 94, ребенка, это... 94 это было вызова к ребенку, к детям на прошлой неделе из 336 158 практически половина это были дети. Иснуя специфично и неспецифична профилактика гриппа. Один из наиболее эффективных способов профилактики вакцинация. Вот специфическая профилактика одним из, ну, скажем так, наиболее дешевых и эффективным способом профилактики гриппа является прививка. Вот есть другой способ химия профилактика. Ну на сегодняшний момент доказанным эффективностью является применение препаратов азельтамивир и занамивир. скажем так, препараты дорогие. если их принимать правильно, то их надо принимать в течение всего выражаемого периода. Ну, скажем так, вот, что такое азельтамивир? это тот, что мы знаем под названием тамифлю. на сегодняшний день одна упаковка тамифлю стоит порядка где-то там 300-400 гривен. Вот это на 10 дней лечения. Вот считайте, если принимать весь период с ноября до апреля, во сколько это выйдет? В то же время, допустим, одна доза прививки стоит порядка 140 гривен. Экономический эффект, я думаю, на лицо. Вакцина від грипу в місті була, але її надійшло дуже мало. На сьогодні в слов'янську встигли привитися лише 45 людей. Та котора отримали, ми її швидко із розходу. віддається людям, людям, скажімо так, угрожаємо по тяжому теченню. Їм, звісно, бажано прививатися, захищатися.